2 раза в неделю я прошу сюда посещать, вот начиная с пятницы и там, понедельник, во вторник, в пятницу здесь бываете. Прокурора прошу смотреть, изучать, как объем выполняется работы. Но сорвать начало учебного года, это, конечно, недопустимо. Времени было достаточно, чтобы отремонтировать спортзал. Времени было вполне достаточно. Но сроки сорваны.